Я гляжу на костер догорающий. Пляшет розовый отблеск огня. После трудного дня спят товарищи. Почему среди них нет тебя? Где теперь ты по свету скитаешься? С молотком, с рюкзаком за спиной. И в какую сторонку заброшена ты бродячей нашей судьбой? Может быть, по тайге пробираешься, до колен увязая в топи, или под солнцем безжалостным жаришься где-нибудь в туркменской степи, запорошенной пылью дорожной, в сотнях верст от жилья в стороне, эту ночь коротаешь тревожную. Вспоминаешь ли ты обо мне? Кто с тобою сейчас под палаткою поделиться под походным пайком? Чья рука приподнимет украдкою твой рюкзак на подъеме крутом? Ты не знаешь, как часто ночами я, подвигаясь поближе к огню, как тоскую, тебя вспоминая, эту грустную песню пою. Здесь, в тайге, только ели до сосенки поезда в отдалении поют. Здесь, на станции, прошлой осенью мы закончили долгий маршрут. Даже песен тогда не допели мы, расставаясь, как на 5 минут. За какими лежит параллелями твой сегодняшний трудный маршрут? Я смотрю на костер догорающий, гаснет розовый отблеск огня. После трудного дня спят товарищи. Почему среди них нет тебя?